Всім привіт, всім гарного дня. Сьогодні погодка просто шепчет. Тут зараз покажу вам відео про те, як спеціаліст-росіянин по російській моді розказує, що їм треба повертатися до лаптів. І то, що вони зараз проводжують ось лапті, це, типу, повернення до свого ісконного. І що вони вважають себе кращими там, за запад. Хоча в них завжди в крові це. Чело, это, чело битство у них там, челомбилус, чело как это там, короче, незразумелая у них там ця религия. Вот такие справы, друзья. Это страшные люди, эти россияне, дивиться. То, что вот действуют попеременно вот эти две силы, это факт. То есть, с одной стороны, мы хотим открываться миру, узнавать, угу. искать что-то вот чужое, вот интерес к чужому. А потом интерес к себе, к корням. Это идет попеременно. Вы говорите, мода. Ну, конечно, мода. Конечно, это мода. Лапти – это мода. Это пройдет, скорее всего. Или будет чем-то таким очень маргинальным. Вот. Но то, что это в рамках большого тренда на возвращение к себе, это тоже факт. В 90-е годы да, мы отталкивались Нет, от себя. Вы, мы, вы говорили, что у нас вообще себя. как бы, ну не то что в крови, но очень распространено вот это вот поклонение, вот это вот какое-то отношение с пиитетом ко, ко всему Ими, Западу. Мы, силу, мы сейчас именно, с этим совсем... Именно в силу, да, и, этим именно в силу нашей двойственности. У нас, как бы, если уж совсем грубо говорить, да, вот мания величия и комплекс ага. неполноценности, ну, психологи знают, что это один и тот же комплекс. Это да? шизофрения. Ну, это просто один и тот же комплекс, это такой перевертыш, который крутится. То мы хуже всех, uh -huh. у нас комплекс неполноценности. Запад все, значит, да, мы ничто. А, а потом все переворачивается, и тот же комплекс превращается в манию величия. Мы лучше всех а Запад там вообще ничто как перед нами. И, к сожалению, вот эти крайности, они А скажите, пожалуйста, ну что мы будем обажать скоро? Россиян в лаптях и в каких-то там лахах, типа, так что такого было, Я думаю, очень интересно, они возвращаются до своего... Тут они уже живут в у них там Сталины, Берии, Лапти, Пила Дружба и все таки. Бог ему помощь, слава Украине.